My bag or back I said Ale zrazu Bóg w że to nie On, nie nasz A dlaczego nas Dla życia. Dla szczęścia. Bóg zatrwalił człowieka dla tego, żeby on żył. Nie zatrwalił nas dla śmierci. Ale śmierć weszła w bycie, w człowieka przez zapis Jawa weszła i doświadczał Jego przynajmniej udzielonych wol. I wczoraj, w czwarty dzień naszej oboazy my przyjmiemy, przyjmiemy Jezusa. Przyjąć Jezusa to znaczy imię ma przyjąć, nie śmierć, a przyjąć życie. Chcielibyśmy zaznaczyć Bogu nam o Иисуса, который стоит перед дверями. И те слова мы вчера повторяли, даже пели много раз. Вот стою перед дверями и стучу. Кто надо открыл эти двери, войду в этот дом и обитель сделаю. И когда смотрим на эту икону, когда Иисус внимательно то обращает внимание в первую очередь. Двери, перед которыми стоит Господь, они заросшие. Двери, которые никто не открывал. Двери, которые имеют одну ручку. от внутри, значит, открыть может только хозяин. И кто стучит? Стучит царь. Потому что он на голове имеет корону. Одной рукой стучит двери, а в левой руке держит светильник. Открыть двери Иисусу, это значит принять Иисуса. Это значит принять Его свет, свет Господа, Свою жизнь. Там есть свет, там есть жизнь. Поверить. Это значит смотреть в мир другими глазами. Это значит видеть ценности другими глазами, глазами веры. Принять свет Господа. Дорогие, и это очень важно. Время, обратите внимание. Это очень важно, чтобы мы себе задали вопрос. Посмотрите, отец Вячеслав оставляет пригод в южном возле Одессы. Я оставляю пригод в Донецке. Сегодня у нас специально попросил другого священника, каждого он Отец Ярослав оставляет свой пригод в Гвардейске. Все мы делаем для того, чтобы с вами быть Тых 15 лет. Почему? Почему до да, тех почти 50 детей, 50 человек? Почему? Было слово сегодня сказано. Мы не хотим быть христианами только воскресенья. Значит, Бог ожидает одного от, от нас чего-то большего. чего ожидает? Не только воскресенье не быть и забыть будет храма, прихожу, потому что так нужно, Вот такая Божья забыла Значит, Бог требует. И я хочу сегодня вам сказать, дорогие, вы присутствующие на этой оазе, это вы избранные. Многие хотели, а не как не получилось. Думали, передумали, Значит, Бог жаждет от нас чего-то больше. Не только воскресные верующие христиане избранные. Наверное, Пенсил Ансис отвечу на этот вопрос. Почему? Чего ожидает от меня Господь? Каждый день служба, каждый день чтение Слова Божьего, каждый день спинного общения. между собой разговаривая, беседую, молюсь. Действительно, сегодняшний мир, дорогие, требует в первую очередь свидетелей. Не просто христиан, которые соблюдают заповеди, говорят, но свидетелей о своей, своей, жизни. И вам сегодня мы слышим о том, когда Иисус исцеляет воскрешают. Сначала приходит начальник синагоги и говорит, учитель, дочь моя вы смерти. говорит, Господь, да, хорошо. Посмотрите, между первым и вторым, между тем, сразу появляется, он уже в пути, уже в дороге, приходит женщина, окружает его толпа. Она говорит, хотя бы я бы дотронулась его одежды и буду исцелена. Когда-то и Иисус задает интересный вопрос. А кто мне должен помочь? Апостол, ученики, говорят, как учитель, столько людей к тебе, как а ты спрашиваешь, кто будет? Нет, Разве не сегодня многих из но таких католиков, о которых мы говорили в воскресенье, даже в воскресенье, даже причастие принимают, и с Иисусом. Но он спрашивает, а кто делает это с первой? Как эта женщина, борная на кровь, она исцедает. Вот же от Иисуса истекает сила, сила исцеляющая и все на нашу жизнь, наши болезни, наши внутренние раны от силы. И там сила так большая, что он приводит к, к этому отцу, начальнику синагоги. Они говорят, она уже умерла. Не бойся, только верь. Не бойся. Бог не сохранил смерти. Он сохранил жизнь. Эту жизнь, жизнь дорогие, жажда дать каждому из нас, каждому пьянщику, каждому, каждому, который приходит к нему. Господь, Спаситель Иисус Христос, разрушил смерть и объявил жизнь и нетленен нет, нет, через Несколько, несколько, слов для детей. Подойдите, пожалуйста, здесь поближе. Все дети подойдите, не стесняйтесь. Подойдите, тут просто. где мы находимся? Пожалуйста, громче. церкви, хорошо. Каждая церковь имеет название «Эта церковь». Наша церковь в Донецке Святого Иосифа. Церковь в Гвардейске, а, а как, а, как называется эта церковь в Крыму? через микрофон. Подойди, не бойся. Приход Святого а кто его здесь найдет, поищите где он тут, где находится Мартин, смотрите, смотрите кто первый найдет Мартина где подожди, вот, скажи где высшая сталь покажи, где ты а как тебя зовут Данин, да правильно, посмотрите видите вот Мартин самого главного города в мире. Какого города? Он был епископом города. Говорят, вечный этот город. Какой город? Ну, какого города был епископом? Правильно, Данила, опять. А епископ Рима это кто? Значит, кем мы? Павел Римский. Смотрите, какой знаменитый этот Крым. Жизнь да вы не подумали. Вай, епископа Рымо, здесь были. Клементий. И кто? И Мартин. Мало этого. Посмотрите на этого Клементи Мартина тоже здесь. Как он здесь одетый? Какая одежда у него цвет красный, а красный, красный этот цвет любви, значит он а руки держит стоп. что? что это? ну похоже на перо, но это не перо, он растет тоже в клетку. Вы видели, да? А вам это все вот А красный свет, это значит, что он здесь был и не только был, а и закончил свою жизнь смертью мученической. Отдал свою жизнь за кого? За Иисуса. Мы уже знаем, значит, Климент – это покровитель епархии. Как называется эта епархия, кто знает? Одесского Презор, Польская. А Мартин – это покровитель этого прихода. Уже знает, да? Хорошо. А, ты в Крыму. Мы Иисус, Мартин. не знаем, пока Бог исследовал, это было очень давно, в первых веках христианства, и они очень любили Иисуса, за него отдали свою жизнь. А смотрите еще там внизу, что там видите. Иисус, Иисус, że Pan się bliżej, się już robi, znak A W Krymu jest na wieczkę, owieczko w Krymu? No, gdzie tam może, bo nie znają, prawda? Chodziło o skargi tego interesmu mój czy nie mógł rozwijać każda do domu, czy a jednocześnie na Вернуться. Собака может нюх умеет такой хороший, а кот вернется домой или нет? же вернется, гуляет, гуляет неделю, потом обожает. А овечка, а вот овечка, когда тянется, она сама вернется, что? Nie może płacić mu. Pada nie ma pastucha i nie ma stada. Jest stada i jest pastucha, a na nie może pachać mu wychody i iść się w pełni i wieczku. Sam kto? A wieczka zaburszana, tak to? Tak, no, patrzcie, my na sobie, no to tak powiedziała który żyje z niż to. Но потеряемся, потерялся, можно назвать его грешным, правда? А Иисус ищет его. Нужно слышать, слушать голос пастыря, а э, стадо — это церковь. И мы сегодня в этой церкви и слушаем голос пастыря, который нас учит, голос Иисуса Вот это, дорогие, такие прекрасные, э, такие дети прекрасные, как Мишка. мы очень хотели сегодня к вам приехать, z Czarnomorska, żeby poławacie kuponie u was na służbę Bożej. i majacząc miejsce z Wami, żeby tutaj było więcej i więcej awięcik, więcej wiernych ludzi i żeby w nas ma ta grają dobór niejako na pokarawicielem tego przejścia z wierną umarłych. Wiernicie się teraz wracam, miejsca swoje, a my staniemy się teraz i w naszą wierność. eia o ia